Здравствуйте. Вот хотел небольшой ролик сделать насчет одних из санкций, которые просто, очень красиво показывают тупость некоторых людей и недальновидность, и вообще непонимание того, что происходит, и что очень обидно, что эти люди находятся на постах, которые решают судьбы их народов. Речь пойдет о санкциях, которые приняли 28 февраля, о самолетах, которые европейские компании сдают в аренду российским авиакомпаниям. Значит, как вы знаете, я в принципе не слушаю только одну сторону, я проверяю все СМИ, украинские, русские и западные. Э, и э, Хотя, конечно, сейчас в последнее время тяжело даже проверять иногда русские СМИ, потому что YouTube постоянно и Facebook закрывают русские каналы. Вообще не могу понять, по какому праву и так далее. Но дело не в этом. Но, в принципе, опять же, как вы знаете, я за свободу слова. В общем, за свободу, но в нее входит свобода слова. И даже если кто-то говорит непонятные вещи, я не понимаю, почему Facebook мог закрыть несколько раз группу дальнобойщиков, которая открывалась, и почему YouTube может решать, какая страна должна что-то говорить, какая страна не должна, и так далее. Как бы. Считаю, что это просто неправильно, потому что все эти платформы создавались как абсолютно свободные. Да, есть ограничения в плане того, в плане языка, в плане того, что можно говорить, но, как мы знаем, вот тоже в последнее время идет с этим перемен, но закрывать каналы они, по идее, не должны, неважно, чью пропаганду там толкают. Но дело не в этом, вернемся к самолетам. Значит, я беру всегда СМИ разных сторон и стараюсь понять, что там факт, а что там пропаганда, беру факты и потом развиваю эту тему и высказываю свое мнение на эту тему. Если честно, по поводу самолетов, в западном СМИ и в украинском СМИ не нашел вообще ничего, кроме именно введения санкций 28 февраля. И о чем это говорит? Некоторые западные издания сказали, что это будет нелегко, но никто не вдавался в подробности. Русские, да, писали подробно, что это говорит, но опять же, как бы, так как я слышал разные версии и даже слышал анекдотики и рассказики про эту тему, хотя, действительно смешные анекдотики были, но я там слышал, например, версию, где кто-то рассказывал, что вышел глава какого-то альянса, компании, которые сдают в аренду самолеты, и сказал, что есть такие-то, такие-то причины, по которым это невозможно. Искал это в западных СМИ, потому что, по идее, глава альянса, он живет на Западе, как понятно, в Ирландии, искал что-то такое, но там ничего не нашел. Опять же, они даже не пытаются говорить, какие проблемы с этим, только говорят, что это будет непросто и нелегко. Значит, в общем, заключается все так. Факты. Факт это то, что 28 февраля Евросоюз ввел санкцию, которая говорит, что все, кто сдают в аренду самолеты российской авиации, в принципе, должны в течение месяца до 28 марта вернуть эти самолеты обратно. Вот это первый факт, это санкция. Второй факт, это в России на сегодняшний день находится где-то 550 самолетов, которые по предварительно, которые были сданы в аренду российским авиакомпаниям. Это тоже факт. Еще один факт, это то, что воздушные пространства закрыты в Европе для русских, в России для Европы. Тоже факт. Я думаю, этих фактов хватает, чтобы начать понять, что же происходит. Значит, сделали санкцию, все классно. Вот они решили давить Россию. Да, это повлияет, конечно же, на российскую авиалинии, потому что 555 самолетов, 550 самолетов надо заменить. Как бы это значит, что будет намного меньше рейсов, то все, третье, десятое. Но, как мы понимаем, политические элиты России абсолютно посрать, так же, как и всем остальным элитам, на свои народы. И, сейчас еще и не то состояние, когда Путин должен думать, и будет ли он думать о том, что как кто-то доберется с Москвы в Сибирь или с Сибири в Москву и так далее. Для него это все отходит на второй план. На первом плане у него война. А так хоть на поездах едете, ему все равно. Но повлияет это на российские авиалинии. Люди будут не очень довольны. Скорее сильно недовольны в большинстве своем и так далее. Загубить экономику России это не загубит. Да, поднимет, может быть, какой-то степени недовольства русских, но, насколько мы знаем, пропаганду, которая идет в России, так все равно будет сваливаться на Европу. Но дело не в этом. Значит,
Теперь посмотрим, что же это делает, что это дает что это делает Европе. Значит, во-первых, все европейские компании чешут голову, как я сейчас, и не могут понять, как это делать, значит, физически. Значит, скажем так, во-первых, прерывается контракт сдачи в аренду, значит, тот, кто прервал контракт, должен платить неустойку, как мы понимаем. Ну вот заплатят они неустойку, куча денег, ну скажем, Европа им поможет оплатить эту неустойку, хотя никто этого не обещал. Они ничего им не обещали, не давали никаких гарантий, просто сказали, верните все самолеты. Ну, неустойку заплатят, хорошо. Разобрались, это всего лишь деньги, понятно. Не так тяжело понять, что с этим делать. Теперь поднимается проблема, как эти самолеты доставить из России в Европу. На сегодняшний день, кстати, 2 самолета таки да вернули, ну потому что один из них тормознули в Мексике, а другой в Турции, поэтому их вернули как бы, ну не знаю, или физически вернули, но забрали типа у русских. Э, вот. И теперь поднимается вопрос, как же вернуть остальные 548 самолетов или что-то в этом роде. Ну, во-первых, понятно, что для того, чтобы перевести 540 самолетов даже в простое время, это непростая работа, потому что надо найти 500 экипажей, которые будут их возить, или 100 экипажей, которые будут 5 раз туда-обратно. Вот. Но как туда попасть этим экипажам? Значит, они не могут туда полететь, потому что ну, небо закрыто. В Европе для русских самолетов, в России для европейских самолетов. А Россия страна большая, вот, например, не все же эти самолеты находятся в Москве, могут и в Сибири находиться. Вот представьте, как он в Сибирь будет ехать, этот экипаж, без самолетов, типа на поезде, на машинах, на лошадях и так далее. Вот, ну, скажем, поехали дальше. Доберутся они как-то там, потому что русские экипажи тоже не могут полететь на этих же самых. Они как бы вначале попытались сказать русским, что, ребята, там, верните нам наши самолеты, а те говорят, но мы не можем на них лететь, потому что если мы на них летим, значит мы русский самолет. Значит в Европу мы не имеем права залетать. Не говоря о том, что нам как-то, вы с нами ломаете контракт, то как бы что нам вообще рыпаться. Вот. Значит, надо все-таки европейский экипаж туда посылать. Ну, опять же, доберутся они каким-то образом до аэропорта в Москве, например, в Шереметьево. Добрались, сели в самолет. А все, самолет-то теперь европейский. Вот. Самолет уже не находится в аренде. И экипаж не русский, самолет европейский. Взлететь-то он не может, ну небо же закрыто, российское, для Европы. Вот. Ну так как они собираются лететь? Вот проблема, да? Ну, кроме этой проблемы, продолжим дальше. Ну, скажем, Путин скажет, ребятки, я с вами выйду красавчиком, летите, вот, открываю небо, валите. Если это для того, чтобы вернуть самолеты, пожалуйста. Хорошо. Ребятки могут обрадоваться, сказать, окей, ну, если он так сделает, опять же, если он так сделает, что будем делать дальше? Теперь самолет надо заправить, чтобы полететь в Европу, да? Ну, а как заплатить за заправку в аэропорту? Банки-то перекрыты. А то, что самолет сейчас стоял пару дней, пока эти на лошадях доскакивали до аэропорта, за это же тоже надо как-то заплатить простойку. Самолет же там стоял как-то, а за обслуживание самолета перед вылетом тоже надо заплатить. А как они будут платить, э, если нету возможности перечислять деньги в банк? Ну, скажем, привезли они с собой пару чемоданов с золотом, дали аэропорту, дали обслуживающему персоналу, взлетели, летят в Европу. Куда в Европу? Так, слегка просто представьте, что такое сейчас найти стоянку для 500 самолетов с взлетной посадочной полосой. 500 самолетов. Ну нету столько места, ребята. Ну это надо сейчас искать какие-то, не знаю, какие-то громаднейшие аэропорты, у которых там есть заброшенный терминал, в котором можно припарковать там кучу самолетов на улице и надеяться, что с ними ничего не случится. Но это все непросто, но некуда его. Вот они начали проверять, может в Турцию, может не в Турцию, может туда, может сюда. Ну слушай, 550 самолетов. Это большая тема. Так куда они полетят? Куда им лететь? Нашли. Скажем, опять же, мы идем чисто теоретически, просто хочу показать, насколько это все запутано и насколько там сильно длинная цепочка. Нашли они куда лететь. Вот в Турции. Турция им сказала, ребята, у нас тут просто поле,
Взлетная полоса, садите самолетики. Мы вас рады будем видеть. Прилетели они в Турцию. Оп. А сколько? Теперь что они будут делать с этими самолетами? У них 550 самолетов. Россия огромная страна, она у них брала в лист эти самолеты. Попробовать продать их? Ну, я не знаю, ли сейчас многие страны ищут вообще купить самолеты, потому что тут куча авиакомпаний позакрывалась из-за короны. А сейчас новые не новые, а поддержанные самолеты покупают, причем никто не знает там, как технически за ними следили и так далее. Вот. Ну, купят часть или сдадут кому-то там в недостаточно развитые страны, скажем, сдадут самолет часть, но все равно останется больше половины. Ну, 70% от самолетов они не смогут. Ну, я уверен, что даже эти 30%, если у них получится как-то сбагрить, то это возьмет намного больше времени, чем месяц-два. Вот. Но вот 70% останется. Самолеты, это же не... Даже машину, если вы закрываете сейчас в гараже на месяц, в гараже, закрытом гараже, все равно надо подкачать колеса, надо это вот, аккумулятор подзарядить туда-сюда, как бы, ну, проблема. А если на улице, так вообще, потому что есть там погодные условия, дожди, снег, холод, тепло, лед и так далее. Значит, все самолеты надо обслуживать постоянно, самолеты должны постоянно обслуживаться там, чтобы быть готовыми к вылету, или вообще, чтобы быть в рабочем состоянии. Они должны проверяться, обслуживаться, двигатели должны заводиться и так далее. Это все 30-е. Опять же, куча денег. Во-первых, куча денег. Во-вторых, где вы найдете стоянку, на которой есть место для 500 самолетов, и кроме этого, еще есть обслуживающий персонал, который может обслужить эти 500 самолетов одновременно. Или все время поддерживать обслуживание. Где? Где вы столько техников найдете? Это не то, что самолет прилетел, посмотрел его, обсмотрел его, заправил и улетел. Нет, они там будут стоять, надо будет между ними ходить, проверять их, смотреть на них, колеса смотреть, топ смотреть, заводить двигатели, проверять, что они... надо каждому из них подвести, знаете, как вот эти кабеля подводят, которые свет дают, то все 30-е, как бы. Потому что если двигатель не заведенный, так там тоже ненадолго хватает этих аккумуляторов. И тогда, как бы, ну, вы понимаете, как бы, комплексность ситуации, которую создали в Европе этой санкции для себя. Оставьте, для России мы уже сказали, да, попадут русские с этим. Не Путин, не правительство, простые русские люди, которым вообще плевать на все, но вот простые русские люди, которым надо сейчас с Москвы прилететь в Сибирь, вот он попадет, серьезно попадет, потому что там просто, ну, атас. Вот. И как бы тяжело, да, для России тяжело, тяжелая ситуация. Да, будут недовольны, будут там кричать, Путин такой, Путин сякой, зачем нам это надо. Но никто из-за этого Путина не завалит, и никто из-за этого на сильно большие протесты не пойдет, именно из-за самолетов. Но для Европы, это ж сколько вы потеряли, причем Европа, не Америка. Америка сидит, кайфует. В Европе, представляете, какие убытки для этой Европы, которая и так, в принципе, очень часто живет за счет более богатых стран, помогает менее богатым. А сейчас, прикиньте, и более богатые страны станут беднее. И кто им поможет? Америка? В Америке у самой инфляция бешеная сейчас. Не знаю, там Байден все пытается во всем обвинить Россию. Вот, но как бы вот такую вот интересную станцию придумали в Европе насчет самолетов. Опять же, сказал вам факты, сказал, что я думаю, поэтому, как мне кажется, вообще это ну, просто абсурдно, то, что люди, которые смогли додуматься до этого, до того, чтобы сказать это, не проверяли заранее, что, как это повлечет и как это отразится на ком-то. И, ну, как бы, ну, честно говоря, ну, просто бестолковые люди, видать. Потому что иначе я не могу это понять и не могу это назвать. С одной стороны, да, надо ввести санкции против России, но с другой стороны, ребята, вы же думаете, что вы вводите. Заморозьте. Или что? Ну что значит отменить и забрать самолеты? А забрать самолеты они боятся из-за национализации, кстати. Ну, короче, очень непонятная штука. Вот. Уверен, что компании в шоке от этого. Многие, да, отдельно, не нашел никакого альянса, отдельно многие компании сказали, что это нереально, во-первых, за месяц, во-вторых, непонятно, как с логистикой, как вообще эти самолеты перевести, пока есть закрытое пространство, ничего не понятно. Вот, и вот как-то так. Будем смотреть дальше.